и выездной туризм в том числе, который мы все считали до сих пор, что в Украине очень хорошо поставлено. А что хочется сказать. Я здесь для того, чтобы мы нашли какие-то практические вещи, которые смогут бизнес сделать уже сегодня и завтра. Для бизнеса мы работаем сегодня и сейчас. Мы с утра до вечера занимаемся тем, что называется украинский туристический бизнес. И что хочется нам сейчас сделать, да, мы очень хотим отправлять в Украину, но сейчас наша сеть занимается в большинстве своем 98% туризмом в Украине. И одна из основных проблем, которую мы сейчас видим, это даже не то, что нам некуда ехать или нет мест, которые могут принять. Это сервис, который оказывается в Украине сейчас туристический. Качество этого сервиса в сравнении с другими странами, куда мы активно отправляем наших украинцев. На власне, э... Добрый день, Олег. Скажите, пожалуйста, сейчас проходит форум по туризму всеукраинский. Какое ваше отношение к этому форуму и какое ваше видение этого форума? Ведь вы к нему не относитесь непосредственно к самому туризму, потому что вы все-таки являетесь представителем интеллигенции, именно ее научной части. Спасибо. Ну, как вам сказать, к чему мы относимся, к чему мы не относимся. Я гражданин этой страны. Я, дети мои здесь родились. Мы сегодня обсуждали с моим другом одним, который проживает на Донбассе по территории, как в этой зоне. И он тоже сказал, что он говорит, вот как ты считаешь, выезжать, не выезжать? Я говорю, куда выезжать? У тебя здесь внуки, дети и внуки. Ты корни здесь бросил. Есть, где бы ты там ни родился, корни брошены уже здесь. И развитие наше как бы уже здесь продолжается. Поэтому, конечно, я не равнодушен ко всем процессам, а вот эта отрасль, она, как вам сказать, вот мне спрашивали, что вот сейчас идет война, какой то туризм. А я говорю следующее, понимаете, в чем дело? Если вы хотите, чтобы мир за нас стал горой, нас должны понимать, ощущать, чувствовать во всем мире. И понимать, что Украина это такая точка, такое святое место, где зарождалось там, где разрождалось православие, где откуда пошло вообще пошла определенная письменность по Северным Славянам. И очень много таких событий, которые здесь зарождались, и где цивилизация зарождалась. Но они этого не знают. А это области образования, культуры и туризма. Потому что туризм это в принципе тот оператор которые нашу культуру, нашу духовность, наши достижения, наши знания, наших людей, наш, наш мир покажет всему во всем мире, на всей планете. То есть это та точка, платформа, которая и построит это то взаимодействие, которое принесет развитие Украины, за которое мы боремся, которое мы хотим ощутить на себе нет смысла ходить, ну, вернее, не любят, когда ходят брачи с протянутой рукой. Любят, когда люди приходят и говорят «Я азм-е», как на старославянской или «я есть», «я украинец», скажем. Понимаете? И вот в этом аспекте современные процессы, они завязаны на обмен информацией, на понимание, как информацию использовать, на те знания, которые нужно впитать в себя, если меня что-то интересует. И интерес в нашей стране проснется, когда, как вам сказать, вот, знаете, это хорошая фраза Гюго, по-моему, есть великая литература, когда есть желтая пресса. Вот когда средний человек будет знать, что есть в Украине что-то интересное? Там есть религиозные движения, там есть очень много медицинских учреждений, которые могут ему помочь, там есть очень много исторических мест, которые связаны с развитием, с развитием цивилизации, с распространением знаний, с распространением письменности, с какими-то событиями. Например, первая электронная бочительная машина была континентальная, была сделана в Украине, в Феофане, в одном из святых мест, которое еще с периода Киевской Руси было известно, скажем. И это многие знают, но это знает не широкий круг людей, понимаете. А молодежь, когда об этом узнает, она удивляется говорит, так да, наверное, там есть интересные люди, нам стоит с ними пообщаться. А кто это может нести? Это может нести только вот через сферу готового культурного обмена людьми, людским ресурсом. А это туристическая область. То есть ну, сегодня мы находимся как бы на смене эпох. То есть вот, тот индустриальный, подиндустриальный период, когда материальные как бы, ресурсы превалировали в деятельности. Они начинают уступать место нематериальным, духовным, нематериальным ценностям, знаниям, скажем, и тому, и прочим достижением, тем изобретением, тем, скажем, интересным каким-то а, описанием, представлением. И вот к этому сейчас к устремляется. В первую очередь молодежь, которая уже не может жить без взаимодействия. Российская агрессия, она обречена на поражение, потому что та молодежь, которая растет у них, это 20 лет, 25 лет, она уже живет в мире. Она уже живет в других ценностях. Ей не интересны эти все а, такие вот агрессивные формы взаимодействия. Они хотят а, как бы обогащаться ресурсами, которые существуют на Земле. Это тоже туристическая деятельность. Вот как раз наше как бы здесь вот, как бы предложение – это вот создание такой платформы формирования экономики знаний в области туристической деятельности. Это современные порталы, которые строятся на базе скажем, описание, представление всех видов деятельности у нас, духовная, религиозная, научная, культурная, медицинская, есть, агротуризм. И нужно понимать, что я хочу поехать, и я обращусь в туристическое агентство. Есть медицинский туризм, я хочу, я, скажем, ну, испытал там какие-то воздействия лечебных вод, но слышу, что есть, в Карпатах есть огромный потенциал лечебных, лечебных вод. Я туда хочу поехать. Я обращаюсь, смотрю, читаю, что для меня нужно, и еще кому же обратиться, кто меня туда привезет, как туда попасть. Это то же самое туристическое. То есть тогда Украина сможет спозиционироваться вот в этом бизнесе, в этой области человеческой деятельности. И самое главное, что она поднимет вот этот бизнес, он поднимет наш имидж, он поднимет нашу позицию на уровень развитых стран. Потому что страну ценят по ее достижениям, но не тем, которые были вчера, а те, которые есть сегодня. Понятно, что те достижения, которые были вчера, они порождают сегодняшнее развитие. Но это уже другая как бы, песня. Но вопрос заключается -то в том, что мы должны организовать экономику взаимодействия. Взаимодействие со всеми слоями населения на планете. А это одна из первых задач туризма. И если этот бизнес раскроется, это будет вклад в развитие Украины. Это вклад в ее защиту, в ее безопасность. Когда я понимаю, с кем я имею дело. Я понимаю, что это мой партнер. И никто не будет думать, как его обидеть и как его, скажем, унизить. И что с ним можно сделать. Потому что все понимают, что это одно из ценнейших мест на планете. Поэтому туристический бизнес – это, как бы сказать, одно, один из стратегических форм развития безопасности и цивилизованного уровня нашей страны. Спасибо. Представьтесь, пожалуйста. Александр Стрижак, национальный академия наук Украины, заместитель, заступ, заместитель директора по науке. Вот. И а что касается а того, зачем я еще здесь. Очень хочется применять современные стандарты, да, к сожалению, я вот тоже здесь в последнее время ломаю, это вас приятно, но такое-то есть. Что мы можем работать только вот здесь, в Украину, либо принимать иностранные компании, туристические в том числе, которые могут что-то здесь строить. Но очень тяжело представить себя, что наша туристическая компания, оператор, начинает открываться за рубежом. И я здесь ради того, чтобы мы подумали еще и в этом направлении. Мы со своей стороны, я про наш бизнес говорю, готовы уже к этому. И ждем, ну не то чтобы поддержки, а так, и доброго слова. Вперед! Вот. И для того, чтобы открывать эти же компании, ну, в том числе и в России. Ну, давайте будем воевать теми методами, которые мы в состоянии воевать. Если мы не можем воевать экономически, прямо вот так явно. Если мы не можем воевать сейчас а армией, ну будем откровенны. Это